17 апреля городской совет города Ирпень Киевской области собрался на очередную сессию. В проекте повестки дня значилось 147 пунктов, среди которых общие вопросы, кадровые, вопросы культуры и религии, положения, относящиеся к сфере градостроения и архитектуры, а также земельные вопросы. Собственно, последних и было больше всего – 103. Депутаты не приняли такую повестку дня, так как, по их словам, в городе масса других насущных проблем, чем дерибан земли. Кроме того, заблокировать работу сессии пытались представители так называемой восьмой афганской сотни самообороны Майдана. Афганцы заявили, что прибыли сюда во избежание возможных провокаций. Девушка, это прохраня, говорите, а... визии, питания, Представьте, Успокойтесь. Я хотел бы представиться. Здесь появились люди в форме, естественно, вызвало у всех какие-то непонятные ассоциации. Да. Так вот, мы здесь для того, чтобы не допустить Путину радоваться, чтобы мы между собой не начали ругаться и драться. Представьте, Это... пожалуйста. Меня прислал командир 8 сотни Михнюк Олег Иванович. А вы Я... кто такой? Я Цепко Алексей, представитель 8 сотни афганцев. Конкретно нахожусь здесь с людьми, чтобы не допустить противостояния. Если у вас есть спорные вопросы, Сядьте, разберитесь, отложите сессию, никто не умирает. Единственное, бюджет города. Примите его сейчас исключительно для того, чтобы работали все структуры города. Никакого конфронтации, никакого конфликта мы не допустим. На сессии присутствовали жители города. Они возмутились появлением людей в камуфляже и попытались восстановить работу горсовета. Заручившись поддержкой некоторых депутатов и выступив с трибуны, им это удалось. А тут, одни в

как удалось выяснить корреспондентам неделя Юэй, на сессию Юрпенского городского совета прибыла не только восьмая сотня самообороны, но также представители других общественных организаций и движений, чтобы поддержать общественность города, которая пообещала не допустить беспредела чиновников. Присутни тут представники ну, больше чем 50 громадских организаций. вот. И присутні для того, чтобы поддерживать правопорядок, законность, а также выполнение владою Попередньою, яка на жаль, ще залишилась, всіх зобов'язань по відношенню до місцевої громади, а саме в місті Ірпіні. Дуже велика подяка всім тим людям, які приїхали, і правий сектор, і багато із сотень приїхали, і ірпінчани багато приймають участь і в правому секторі, і так далі. І так далі. Ми всі брати, ми всі брат за брата, і це дуже добре, що люди навіть з інших міст приїжджають, щоб підтримати таких же, як і самі. Слава Украине!